Жил-был на белом свете котенок по имени Маша. Вы скажете, что так не бывает, что котят называют Васьками или Мурзиками, но нашего котенка звали именно Маша. И был он самый обычный котенок. Любил играть, бегать, смотреть мультики и не любил ложиться спать, убирать игрушки и доедать суп до конца. Как и все малыши, он постепенно рос, умнел и вырос таким умным, что захотелось ему многое узнать. Узнать, почему дует ветер, узнать, как работает телефон, узнать, от чего звезды не гаснут и куда солнышко спать ложится. И тогда решила Маша уйти из своего теплого уютного дома, чтобы бродить по белу свету и искать знания. Долго ли, коротко ли бродил котенок по полям, по лесам, но дошел он до избушки на куриных ножках. И встретила его там бабуля. То ли яга, то ли не яга, да это и не очень важно. Важно то, что есть она его не стала, а указала ему путь-дорогу к знанию, да еще и о трудностях этого пути предупредила. И вот что ему рассказала. Начало у этой дороги гладкое, ровное и праздничное. Цветы, подарки вдоль нее уложены. Ступаешь на нее и радуешься, что весь путь к знанию можно легко и весело пройти. Но не знаешь, что скоро начнутся скалистые и льдистые горы, на которые карабкаться изо всех сил придется. Гор тех много, но есть среди них 3 самые главные, самые крутые. Первая гора называется Трудно. И действительно, очень трудно по ней подниматься, и хочется все бросить. Так же трудно, как трудно буквы писать или же читать учиться. И кажется, что никогда ничего не получится. Но ты помни мою подсказку. Если трудно, смелей и старайся сильней. Шепотом ее проговаривай, и тогда одолеешь ты эту гору, научишься справляться с трудностями и подойдешь ко второй горе. Вторая гора называется Скучно. И вроде бы легко по ней подниматься, но так же скучно, как, например, буквы по строчке аккуратно писать. И так хочется вскочить с места и побежать играть с кем-нибудь, так хочется все бросить, но ты не бросай, а выучи мою подсказку. Работу ты закончи поскорей, чтобы со скукой справиться быстрей. И тогда научишься ты справляться со скукой и подойдешь к третьей, самой крутой горе. Очень тяжело по ней подниматься и больно падать. Называется она Неудача. Вроде бы все получается, но ошибки в пути постоянно закрадываются, и неверные тропы сами собой выбираются. И все вокруг, даже ветры, ругают тебя за ошибки. А солнце так сердится, что грозится зайти за тучу. А деревья вокруг тропы будто двойки выстраиваются и шепчут: по делам тебе за ошибки твои. Но ты заучи мою подсказку. Коль ошибка приключится, буду я на ней учиться. Буду я на ней учиться, не расстраиваться. И тогда ты преодолеешь и эту гору и станешь ученым котом. Ученым котом-пятерочником. Поблагодарил котенок добрую бабушку и уверенно зашагал по дороге к знанию и мудрости. Знал он теперь, что путь ему предстоит долгий и не всегда легкий. Но он обязательно пройдет его до конца и поможет другим котятам, мышатам, слонятам и всем ребятам, которых встретит на пути. И буду тогда его звать не котенком, а котом, который много-много знает. И будет ему жить тогда радостно и интересно, потому что очень интересно много знать и очень радостно знать, как помогать людям. По пыльной пустынной дороге брел молодой ослик, опустив голову и свесив уши. Это был очень печальный ослик. Он не замечал ни зноя, ни пыли под копытами, ни репейника по сторонам дороги. Мысли ослика были тоже очень печальными. Он убежал из дома